Люди фотографируют курс валют, будто не верят собственным глазам. Страшно, непонятно, к чему это дальше приведет. Доллар на этой неделе подошел к отметке 11, а евро был дороже 15. На межбанке тоже рекорды. В четверг доллар стоил 11.40, но уже в пятницу, когда сформировали правительство, паника пошла на спад. Доллар упал до 10.50. Что до курсовой политики. Ситуация под контролем. Так говорит новый глава Нацбанка Степан Кубев. Спасать гривни он будет в том числе с помощью старых руководителей ведомства. Своим советником Кубив сделал предшественника Игоря Соркина. В Нацбанке решили не тратить золотовалютные резервы на укрепление гривни. Дескать, это непозволительная роскошь. Прежнего курса 8 гривен за доллар уже точно не будет, заверяют эксперты. И называют новый, рыночно обоснованный. Максимум протягом тижня ситуация стабилизуется и курс повернется в коридор, на мой взгляд, приблизно 9,5-9,7. Золотовалютные резервы, за счет которых в последние годы спасали гривню, теперь сократились до критического уровня – 15 миллиардов долларов. К тому же украинцы активно снимают депозиты. Только на прошлой неделе из банка вынесли 30 миллиардов гривен. Прям как во времена оранжевой революции, сравнивает Арсений Яценюк. В то время он возглавлял Нацбанк. Говорит, спасти гривну ему тогда удалось. И сейчас это реально. Тогда все побегли снимать достроковые депозиты, І відповідно їм не заплатили проценти по депозитам. Спокійно. Зараз саме основне спокій, спокій і ще раз спокій. Будь-які вклади ми повернемо, як ми повернули у 2004 році. К концу недели НБУ ввел ограничения на снятие валютных депозитов. В сутки теперь нельзя получать больше полутора тысяч долларов. Все потому, что нечистые на руку чиновники сейчас выносят из банков миллионы. Гривневые вклады Нацбанк не тронул. А вот чтобы спасти экономику, нужны не ограничения, а займы. За помощью власти сразу же обратились к МВФ. 15 миллиардов долларов столько хочет получить Киев. А вот что ответили в фонде. Надеемся, что власть воздержится от предоставления разных данных, которые не имеют смысла, пока не будут тщательным образом проверены. Мы не видим ничего такого, что могло бы стать причиной паники. Условия МВФ украинские власти выполнять готовы. Девальвация гривни, то, чего требовал фонд, уже и так случилось. Может пойти Кабмин и на повышение цен на газ для населения, заявил новый министр энергетики. Еще фонд требовал заморозить рост зарплаты пенсий. Впрочем, он может и смягчить условия. Если уряд не запропоновать альтернативы, они погодятся на них. Деньги Украина планирует брать не только у МВФ, но и у Евросоюза. Переговоры идут и с Японией, Китаем, Канадой, Турцией. В целом, заявил Яценюк, Украине нужны 35 миллиардов долларов. Европа готова помочь. Я поддерживаю идею о том, чтобы провести конференцию доноров для Украины, где можно собрать необходимую помощь. Уже в ближайшее время ЕС может предоставить Украине 1 миллиард долларов безвозмездно. А вот на новые транши от России Киев пока может не рассчитывать. Лишиться может и скидки на газ. Максим Рлапов, Алексей Гриценко и Александр Сафронов. События недели.